Камера, мотор! А -а -а. Сюка. Всем привет, с вами Давид Шамей. Время 2 часа ночи. Ну, все. вот. Всем привет, с вами Давид Шамей. Время 2 часа ночи. Настя заставила меня писать обзор на поединок Ливан-Лорат в прямом эфире. Там про ноздри что-то рассказывает Кузнецов. Сейчас мы будем рассказывать, что же происходит за столом. Что хочется сказать заранее. Мне кажется, что у Лората сейчас есть все шансы на победу. Не сухую, а типа 4-2. Но я сомневаюсь, если честно. Чтобы мне было интереснее, я закинул Руслану 2000, чтобы он их поставил на Лората, чтобы я хоть немного нервничал. Я ставками не занимаюсь, но это для подъема интереса неплохо работает. Тем не менее, я считаю, что больше шансов на победу именно у Ливана. Особенно вот прошлый поединок меня огорчил, где Курдеча издевался на Цветковым, как хотел. А Ларат не то, чтобы легко выигрывал Цветкова. Блин, ощущение, что больше людей, прям конкретно больше людей болеют за Ларата, но ставки... На Ливана явно идут, потому что там, по-моему, на Дева на 2,5 коэффициента. Ну, такой коэффициент всегда на тех, кто вряд ли выиграет. У них уже был поединок два года назад, где Ливан просто на стол намазывал Ларата, как хотел. И так, и сяк, я подушку потер. Но сейчас я считаю, что Ливан стал слабее, а Варат стал сильнее. И если он его сейчас остановит где-нибудь там у подушки секунд на 10, то в следующем раунде остановит уже на 20, и в третьем уже начнет выигрывать. Ну, это лишь предположение. Интересно было бы послушать версию, конечно, Вани Матюшенко, который почему-то не стремится свое мнение высказать. Но, видимо, придется уже дождаться самого поединка, чтобы узнать ну, более объективное предположение. Не не поручит, не а ну, 120, 120 и 180. Ларат это две трети от Ливана. Да, слишком худой. Ну, прям, прям Вы исключительно влажные, тощие влажные, лапки. Ходу сгорят да? мои 2000 тысячи. Все, пошло. Лара, Ты видишь? Напомню, что сейчас судейский должен быть, Ну что-то какой-то судейский у них очень мягкий. Лад взял, руку забрал, на судью злобно посмотрел. Я понимаю, что сейчас... Фол. Ой, не дают баловаться. А фол не дали, дали замечание Там в некоторых поединках прям допускали. Да, это... Особенно кто первый закрывает, ему пальцы кладут, и он вместе с пальцами такой. Раз, ничего Проблема армфайтов, проблема шоу в том, что на чемпионате мира Лорат уже бы пошел в нижнюю сетку Все, это конец, это ты поборолся И, и всем абсолютно насрать, что будет дальше Тебя насовали фолов, ты пошел А здесь нельзя так сделать Ты сейчас по фалам отправишь Лората домой и все, твоя карьера судьи закончится Тебя на выходе где-нибудь еще нащелкают за это Сейчас мы узнаем, скорее всего, в принципе, исход всех поединков. Если это будет работа в касании, то все конец. Но, честно, настолько выглядит добрым и несобранным Ливан, что аж странно, как будто бы он такой сейчас планирует очень легко выиграть. Блин, честно, если бы я весил 180, против меня выходил паренек 120, я бы тоже не переживал вообще. Я его вот так сделал. Ну что мы видим? Мы видим, что... Да ну. Помогу. Я но не пойму, кто кого мучает. Да, Начинай атаковать. Может, ну... Насколько отдается сейчас поединку у Ливан? Если это все, что может показать, то Посмотри. мне кажется, что Ливан. Попадает. Он не заинтересован, Если но играет, кисть, то... кисть не держится. Похоже, не играет. Похоже, не играет. Прыгнут кисть. Вот это да. Там два фала. Одному за переход центра стола, второму да? за прямую руку. Это было очень интересно. Неужели Ливан будет бороться в трицепс? Если он готовил трицепс, зная, что у него побаливает кисть, то вот все это очень легко подержал, подержал кистью, подержал, потому что кисть достаточно хорошая, все равно, чтобы у Ларата забился угол, потом на этот угол надавил в трицепс, потому что говорит и позволяет. И все. Но я я не понимаю, как сейчас второй фол могли дать Ларату, если там и однозначно. У одного переход стола, у другого лара, прямая показал. рука Матюшенко прям по теме говорит Наверное его не слышно Ваня говорит, что рука Лората Была выставлена лицо, на сантиметр выше То есть лара, вот лара, они лара, должны лара, вот так выставляться лара, А у него лара, вот, лара, вот так И это лара, да, дает огромное преимущество Для борьбы верхом, просто чудовищно то... Что там за чепуха происходит Непонятно абсолютно, потому что Я бы на месте ларата сейчас всеми силами Бегал и орал, типа все к столу Пора к столу, потому что Каждая вот эта секунда лишнего отдыха это преимущество для огромного ливана и проблема для человека, который, наверное, вообще не забивается. Потому что признаков мышечной гипертрофии на нем не обнаружено ни в одном месте. Только скулы, походу. Что? Я нервничаю. Блин, это вообще настолько было все прикольно, все неожиданно. Неожиданно то, что Ливан не стартовал. Неожиданно то, что Ливан пошел потом в трицепс. Вообще такая хрень. Классно. Если Ларат ничего не изменит, ему жопа. Очень большая проблема борьбы против трицепса, особенно трицепса без кисти, то, что ты не можешь ничего изменить. Куда ну, в крюк идти, пытаться сдвинуть его, ну вряд ли получится его сдвинуть, потому что его надо вот тут протолкнуть. Не хватает немного наглости, наглости как ни странно, Девона. Вот они вот это когда дергают, я бы еще вот так делал. Я бы ему еще кисть раздраконил. Если она у него, правда, где-то была травмирована, она бы у него еще заболела. Вот, вот они говорят, что совещались, совещались, отдали Ливану победу. Я бы дал. Ну, обоюдли фол и дальше бороться. Идет ниже. Ой, все. жопа вообще. Его, его сейчас закрыли не так высоко. все. можно написать сейчас Конец. Говорит, это еще не конец. Нет, это конец. Улетели мои 2 рубля. Я болела со Ну, грузин сильно-сильно аккуратничает, очень-очень спокойно борется. И по вот этому движению, да и по прошлому было видно, что запас такой процентов 10 еще просто. Он мог его ну, выиграть, потом еще раз выиграть, и еще раз. Ну, я бы так и сделал. Я бы его просто бил в подушку, пока он бы домой не уехал. Не получится ничего. Ну, первый раунд показал, что у Ливана всегда будет запасной ход, то есть очень высоко выставили Ларата неудобно, он до него не дотянулся И он, наверное, чувствовал, что Если он будет атаковать, кисть выпадет Он стоял и думал Атаковать, не атаковать Потом раз такой в трицепс, и он его размазал в трицепс Там без вариантов То есть это если не пойдет нормальная атака Он еще может выиграть в трицепс Но при этом нормальная атака Он его тоже высадил Не просто вот, ну, на тоненького Как вот Нордолет выигрывал там, чик такой да, коснулся, было, а и прям и под подушку под туда. <связь> <у себя и шипер> поэтому... Может, но... Нет, но не, не против этого лося. А, его трицепс это перейти в трицепс потом на добивании, на усталости. Не так, как, допустим, туда лезет когда эти, как они говорят, а я его, наверное, не видела. Ну, сагов. То есть у сагов но туда первым делом. Третий, это и есть его стиль. А ну, у Лората нет основного стиля. Вот это. Даже ну, классический верх, вот, верх вот, он э -э такой. Так, да? А у него какой-то вот такой. 1 -1. Как, как он это считаю, делает? Посмотри. Вот этот настолько неприятный, наверное, соперник. Это, быть, слышит опять, э -э что Ваня там говорит, он, Василий говорит, посмотри, кисть на одном уровне, по-моему, нет. Он засовывает ее постоянно выше. Я понимаю, что он длиннее, но не настолько... Же. И сейчас, возможно, у него тоже вначале получится помешать чуть-чуть. Блин, слишком маленькие руки. Очень маленькие. Какие-то детские, я бы сказал. Если бы я такого мужика в толпе увидел, я бы не подумал, что он меня может выиграть. Напряжение, конечно, напряжение невероятное. Напряжение невероятное. К третьему раунду никак не начаться. А ты говоришь... Бедные судьи. Э, судейский захват, и сегодня все проблемы у вас. Это начало, это начало всех проблем. Матюшенко, который привык бороться там на России на мире, где вот ты стоишь, и там, знаешь, какая фигня, если ты когда стоял вот так сделал, все, это, это фол, и ты ну, два раза так сделал, все, поехал домой. Вообще нельзя. головой? Головой можно. Бровями. Мне даже показалось, что сейчас у почта, мне показалось, что первым номером работал Деван, но это его не спасло. Никаких шансов. На этом можно заканчивать просмотр. Всех поздравляю, 4-0. Это было неинтересно, это было отвратительно. Ливан молодец, первый раунд вообще отработал, Парня вот, вынесло. Вынесло. создал настоящую интригу. И очень красиво выиграл в трицепс, неожиданно. Показал, что он теперь может и так, и всяко, как хочет. Возможно, это была работа после его очень тяжелого поединка с Гаспарини. Хорошая работа. Все, Ливан порадовал. Лорату надо пойти, короче, банки покачать. Это отвратительно. Иван, видишь ли ты какой-то вариант? Он такой, сложно. Такой Лорат молодец с точки зрения популяризации и напряжения. Он создал такую движуху. С любым другим поединок Ливана бы не имел никакого смысла. Лорат так старался, что у людей появилось ощущение, даже у меня, что у него есть шансы на победу. Ну тут никаких шансов. Я бы мог да. так же выскочить Это с Ливаном побороться. Прям вот сейчас со стула бы встал, ну, с тем ну, же успехом бы да отборолся. Я бы, может, еще где-нибудь на разрыве там его за палец прихватил бы, что откусил. Что Ой -ой -ой, какой ужас. Хотя, раз. Разбирать, раз, в общем, какой тут тропы, ну, нечего, да, просто да, нечего. Надо было отходить туда вот. А ну, да, там... Самуша Нурдалет было интересно. Даже там скулбой с клубой, с каким-то качком боролся. У этого качка было ну, больше этих изменений техники, фокусов. И Эй, это говно беда, я буду давай, не буду выкладывать. Это для Инстаграма когда нибудь вверх, чисто. Не не что пи, тут смотреть? Нет. Изнасилование не деда. Исец. Я думал, что типа с каждым дай. раундом там силу Ливана будет все меньше и меньше, как вот было с Гаспарини, но он бы мог провести еще 30, еще 300. Ты видишь? У него отработка бока просто. Причем такая, процентов 80 максимума. Он так может раз на 20 качнуть. Как условиях. Быть сильнее процентов, блин, на 10 или больше. Много-много не хватило. Вот это движение, вот он раскачивает, и Лорат кисть у Ливана летит. Он вот такой кистью бьет его. И он должен был вот здесь, у подушки, остановить. Остановить только вот этим можно, других вариантов нет. Вот смотри, вот здесь, вот он когда пойдет, вот этот угол, он не должен был разогнуться. Как было у Гаспарини. У Гаспарини вот этот угол крепче, походу, в полтора раза. И вот в этот момент, если бы ему хватило сил держать, да, он бы потом выиграл. Но э, вот в этот раз никаких вариантов абсолютно. Ни на уставшего, ни на замученного, ни с выбитой кистью, как можно заметить. То есть вообще никаких вариантов. Кто может побороться? С Иваном? Да. Сейчас никто. Э, надо ждать э, поединки Лалитина. Он шестую, с большим-большим лицом может он и в силовых добавил и Лалитин ближе к правде сильно почему? он сильнее нет. тут, тупо у него тут больше килограмм но лучше всех выглядит все так же Гаспарини причем прикол, да? Лорат растрепал Гаспарини но ну вот ну, все вот так нет, ни, никого сейчас вот нет, прям, прямо сейчас никого причем, вот на, на данный момент, я думаю, там словно Курдеча выглядел бы увереннее. Данный поединок, главное разочарование вечера. Примерно так же, как был э, поединок <соценно>, ларата с Цыпленковым. Короче, в последнее время у э, Девона одни разочарования. Либо потому, что он слишком легко выиграл, либо потому, что он слишком легко проиграл. В общем, не дорабатывает где-то дед. -одет где-то недостаточно поддался, где-то недостаточно напрягся. Такие дела. Не понравилось. Я бы это не выкладывал. Все. Нет, надо ну да, Если это говно кому-то понравилось, пишите в комментарии. Я хочу разобрать еще поединок свой с Замбалатом. Но я так и не написал по поводу исходников. И я почти уверен, что мне не дадут исходники. Можно разобрать, конечно, прямо с того, что было. Мой поединок с Замбалатом. На, на 40 уровней вот это переживать просто по, по уровню интересности. Ну, что поделать. Все, всем пока.